Вот, 8 2000 года. Замена крепления балки. Ремставка. Здесь вот так вот. Раньше снимал ее, сейчас приспособился маленько. Теперь она не снимается. Можно так сунуть, подставить. Вырезается по дырке. Тут такая дырочка идет. Вот, типа сливная. Мобильная. Вот по нее. Все. Тут тоже латка ставится. Вот по этой ребро. Вставляется. Ну, сейчас чуть попозже скину видос тоже. Все, и приваривается. Другая сторона тоже меняется.